Всем добрый день, с вами JB и вы на игровом канале Корпорация Umbrella. Сегодня мы продолжаем проходить игру в тылу врага Диверсанты 2. И мы продолжаем проходить шестую миссию, которая называется Западня. В предыдущей части мы начали эту миссию проходить, и мы решили так, что мы не будем выполнять задание. Мы сначала убьем всех, а потом приступим к выполнению задания основного. Нам нужно пробраться на берег. Но мы уже здесь все расфигачили практически. У нас есть пулемет. Вот патронов к пулемету ну-то немного. Перезарядись. И пошли этого чудака завалим. Где он тут? Иди сюда. Пока ты идешь сюда, мы посмотрим, что у нас здесь. У нас вот здесь пушка бесхозная есть. Здесь вот пушка есть. И все из техники. Тут остались только людишки. Людишки остались. Пошли. Пленен. Есть какой-нибудь пулемет? Он так, тут канистрен. Я тут все уничтожил, не сдал. Мы сможем в эту церковь попасть отсюда снарядом? Давай, иди сюда. Обратно иди. Сколько у нас патронов-то? У нас осталось патронов-то маловато. Чьи-то маловато патронов-то осталось. Ну, хоть здесь пулемета, наверное, нет. Конечно, можно машины осмотреть, но я сомневаюсь, что там будут патроны. Ну-ка, иди сюда. Сначала машину осмотрим. Давай бегом, бегом, бегом. Стрельников, какая же ты капуша-то, а? Бензин есть у нас в машине. В этой что у нас есть в машине? Ничего нет. Здесь что у нас? Тоже ничего. Это печаль. Вперед. К пушке. И где этот солдат? Самое главное, как чтобы он не побежал. Где он вообще? Так, запись. Разворачиваемся и это. Ну чё? И что ты за... Блин, я думал, кто-то бежит. И где вы там? Вот вы где, гады. Что за... Последний раз стреляю. Серьезно. Ты что, в доме? Ну в доме ты, да, полюбак уже. Куда ты попал?
В окно снарядом. Идут. Du Arschloch! Чё вы? Ihr Arschlöcher! Серьезно? Как так-то? Да выделывался. А чё, спрашивается, надо было выделываться? Стрельнул раз, все. Нет, надо выделываться было. Что за... Куда ты стреляешь-то, Что вас не завалило, что? Чё, где прицел? Да что ты? Gibt's doch nicht! Falle aus. Еще раз выстрелим и бежим. Пошли. Ist ja zum Kotzen! Ого. Ого, нифига вас тут набежало. Уходим. Фига вас всех сюда набежало. Пошли патроны берем. Нифига вас тут кошмарило. Ну чё ты там? Быстрее давай, Стрельникова. Не тупи. Пошли к машине.
Ну чё ты ешь? Нет, ну чё ты тупишь-то? Все, по домам пошли. Чё ты медленно так ходишь, я вообще не понимаю. Давай быстрей. Быстрее. Ой, какая ты Стрельникова. Куда ты всю силу-то дела? Пулемет, патроны, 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 патроны. Черт, что ты сделал? Быстренько садись. Das nennt man Apokalypse. Also. Das nennt man Apokalypse. Ты не можешь ехать, что ли? Так, запись. Разворошили. Будет перезаписано. Окей, ближе. Scheißdreck. Окей. Со всех сторон полезли, уроды. Du Arschloch! Achtung! Achtung! Am Abend teilen wir uns mit unserem schmerzstillenden Schnaps getroffen. Серьезно, уже сразу убили. Да как так-то? Почему машина-то не может ехать? Eine Falle aus. Nicht. Да блин, почему? Как так-то? Ты зачем? Окей.
Ihr Penner! Серьезно. Ну, пойдем посмотрим, что на берег сходим, что нам это даст. Может, зря только возякаемся здесь. Куда ты пошла, Стрельникова бесячая? Du Arschloch! Маленькая армия. Naja, zumindest schlafe ich mich im Spital richtig aus. Das nennt man Apokalypse. Scheiße! Sepp hat's nicht gesehen. Dann würde ich zum Tod. Zum Glück sieht mich meine Mutter nicht. Чё опять убили, а? Как так-то? Да как так-то вообще, а? Что за бред? Почему я не сохранился, когда я заедался на этих сходил? Ну перелазь, чё ты? Как? Чё за бред? Ты в машину теперь залезть не можешь. Да неужели уносим ноги? Что за бред? Надо же, вылезли нас записать. Пошли к берегу. Патрон-то хоть забрал? Брал. Иди сюда. Bessere Zeiten.
Опаньки. Запись. Нет, не то нажал. Запись сказал. Zeiten. 4 бежит человека. Apokalypse. Двое осталось, давай. Wie eine Falle. Красава. Перезарядимся. Так, винтовка где? Запись. Все, ладно, пошли сюда. Хватит. Ну, чуть-чуть осталось. Разжгите на берегу костер, пустите дрова. Окей. Вот дрова. Окей. Задание выполнено. Ча. И канистру с горючим. Серьезно. А где огонь разжигать нам нужно? Окей. Замка дров. Че, серьезно? За канистрой с бензином туда идти? Вот я там был вот не так давно ведь. Иди сюда. Ну чё опять ты еле-еле ходишь? Чё не показано где? Здесь что ли костер-то разводить надо? Спички-то хоть не выкинул? Не выкинул, то хорошо, а то еще и спички искать пришлось бы. Давай быстрей. Нам некуда канистру девать, что ли? Серьезно. Сколько она места занимает? Взяла канистру. Окей. Сейчас винтовку в руку, канистру судить. Иди сюда.
Канистру в руки. Так, запись. Что, серьезно, сейчас не перелезть будешь? Ну чё, кто так делает? И неужели, а? Где они, где канистры? Я не ту канистру взял, что ли? Серьезно? И насрать. Ждать РБК в условленном месте. Ну давай, иди сюда. Съем охапку дров и попробуем здесь развести костер. Тут что-то еще есть. Сначала здесь посмотрим, что есть. Ну какие тут... Ой, какая тут Стрельникова вообще лосярина-то, а? Что ты делаешь? Тут есть пулемет, 400 патронов, конечно. Серьезно, ты кругом пойдешь. Ой. Стрельникова, какая же ты все-таки, а? Где нам надо костер разжечь? Иди сюда. Бросай канистру в руки. Я чё канистру сказал в руки? Спички. Что-то как-то у нас... Серьезно, бери дрова. Что ты делаешь? Бери дрова. Иди сюда с дровами. Давай попробуем здесь. Бросить. Взять канистру. Канистру бери уже, а. Отойди. Теперь берем спички. Блин, как я... Что в тылу врага тоже надо было поджигать, это меня так бесило. Что сейчас здесь тоже так же бесит меня это с поджигательством. Продолжим мы поджигать эти дрова уже в следующей части. Надеюсь, данная часть вам понравилась, хотя я здесь особо вообще ничего не сделал. Так, чуть-чуть фрицев покосил, чуть-чуть немножко. Ну, на этом все. Надеюсь, вам понравилось. С вами был JB. Удачи всем и пока-пока.